Опубликованы редкие кадры применения переносной реактивной пусковой установки «Партизан» против ВСУ. На видео, снятом военкором Артемурадом Газиевым, показано, как установка выпускает снаряды «Град». При этом отмечается, что ее можно использовать в любом месте. Кроме того, нет особых трудностей в переноске, сборке и разборке «Партизана». Как говорят бойцы, с такой мобильной установкой можно очень быстро выехать на позиции, поставить там «Партизана», отработать по противнику и ретироваться. Установка 9-132 «Град» «Партизан» представляет собой направляющую на треноге. Это оружие разработали по просьбе правительства Демократической Республики Вьетнам в 1960-х годах. Установку тогда использовали партизаны против живой силы и техники противника там, где сложно было применять обычные артиллерийские системы.